А теперь, мои друзья, мы начнем учить цвета. Это желтая страна, интересная она. Это солнце желтый круг, расцветает все вокруг. И повсюду видим мы ярко-желтые цветы. Эти желтые бананы очень любят обезьяны. А здесь созрел желтый лимон, уж очень-очень кислый он. А это желтые цыплята, а это желтые утята. Но покинуть нам пора эти чудные места. А теперь, мои друзья, ждет нас красная страна. Красный помидор, арбуз замечательный на вкус. Красные розы, красная гвоздика, сладкая малина, вкусная клубника. В красной стране мы побывали, сладких ягод много набрали. У болотца на опушке дружно квакали лягушки. Зеленое поле, зеленая ель, и рядом звучит одиноко свирель. Знакомьтесь, ребята, это дракоша, он тоже зеленый, зовут его Тоша. А зеленый крокодил лягушонка проглотил, зеленый кузнечик в зеленой траве. Мы оказались в зеленой стране. А теперь, мои друзья, впереди еще страна. Вот он синий цвет, соберем большой букет. Это синяя река, очень широка она. Как прекрасен василек, и кружит здесь мотылек. Колокольчик тоже синий, расцветет посередине. А это синий павлин. Красиво хвост распустил. Синий-синий-синий кит океаны бороздит. Теперь, мои друзья, снова вспомним все цвета. Это желтый. Желтая куртка. Желтый листок. Желтое яблоко. Это красный, красный гранат, красное пальто, красная шапка, зеленый, зеленая машина, зеленый попугай, зеленая ведерко. Это синий цвет, синее небо, синяя майка, синий кубик. Вот цвета лишь основные, вы запомните, друзья, путать их никак нельзя. Спасибо за внимание, заходите на наш канал и не забудьте подписаться.